Всем привет, сегодня мы это давай попробуем сначала это опять игра. Да. Можно сказать, что Майнкрафт взломанная игра. Ну, я его не купил. Я хочу пиратку. Если не выйдет кто-то черный, или Д'Артаньян, если он правильно называется. Если вы тысяч, я очень боюсь, чтобы они закончились. Так, ладно, все. Спокойно. Ой, шит, он же против инопланетянина хороший, да. Я перехожу на аниме. Потому можно сказать, что это давайте перейдем к аниме. Я не открыл только один раз, и у меня уже выпал там один мир. Да, аниме отряд. Конечно, нормально, что у меня такой английский не очень хорошо получается. Так, мне уже все. О, сразу. Я еще чуть-чуть открываю и себе увлекаю. Кстати, я снимаю на улице. Кому будет интересно, птичку.
Ну, вообще отсюда выбить легенду. Вот первая такая легенда. Как его зовут? Вот крас. Вот крас. Я разве всех? Мы попробуем как последний раз. Вот этот вот и еще этот последний раз. И все. Сейчас все. Вот, наконец-то уверен. Где какой-то... Последний. Ну, этих пока не очень будет. Так. А есть какой-то мысли, он же был пацаном. Он стал девушкой.
Мне же типа